это они простреливают, то есть боятся, чтобы не шли или что там и в голове, не знаю. А то с чего есть... в основном в последнее время стреляют? Ну, с крупнокалиберных стреляют. С... 12,7762. Да, да 12,7762. то есть так, стрелкотней не працюю. А как ночь прошла? Так, спокойно, то есть только стрелкотня и все, без артиллерии. сработают снайпера постоянно, то есть это их задача. Они перемещаются с места на место, то есть выбирают выгодные позиции для себя обстреливают да, да. в основном 80 к СПГ сейчас такого прям по нам по этой позиции крупного не летит. Ну единственное только если знаете, чтобы как бы закрыть нам рот. У них есть там какие-то передвижения или там где-то какие-то проблемы. И вот если мы им мешаем, может выехать танк на ферму и по позиции работать. Ну, а так, в основном, ну, стрелковые, там, РПГ, СПГ, ну, пулеметы разных, ну, калибров, от 14,5 и до 7,62. Марковцов. На Вроде как и кадровые, ну, визковые, ну, видно по ним форма, ну, стреляют они не надто Да, не надто професійно, чи бояться, чи може не знаю. Понятно.